На окраине города в тюрьме строгого режима сидел злобный и коварный убийца Бион Бездый. Кошак, поди сюда. И Бион Бездый придумал план переселить кошке свои мозги, чтобы захватить мир. Теперь мир будет моим. И кошка побежала в город, чтобы воплотить свой злобный план в жизнь. В городе кошка Бион Бездый встретил своего давнего врага Элла. Ой, какая миленькая кошечка, возьму-ка я ее к себе домой. Мяу. Ой, какая у меня миленькая кошечка, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. И кошка загипнотизировала Элла. Ой, я опаздываю. Ой, это что-то из макарошки. Ня-ня-ня-ня-ни-хао-ня. Кода цудерика цудека люта. Кошка загипнотизировала весь город. Хочешь послушать клевую песню? Цуна освободил кошку от злых помыслов и забрал к себе домой. Спасибо.